Автомобиль Camry 13-го модельного года, свеженький, вот его вин, отечественные сборки, судя по вину. Значит, установлена сигнализация, так скажем, на весу КГБ G5. Мы подключились к коншине на ОБД разъеме, вот, подали питание, прописали в автомате группу 14 под группу 2. Что у нас происходит при постановке? У нас включен режим комфорт. Мы управляем сигнализацией. У нас происходит управление и аварийная сигнализация, а также функция комфорт поднятием стекол. Мы можем ее и открывать, и закрывать. Двери закрыты. У нас работает слейв режим, то есть при постановке на штатную охрану на брелке мы видим, что система ставится в охрану и снимается. У нас работает при управлении дополнительно установленной сигнализацией аварийная сигнализация на автомобиле. Сейчас мы их снимаем. Управление происходит по коншине. Если мы закрываем автомобиль при помощи сенсоров, встроенных в ручку двери водителя, у нас также приходит сообщение на брелок, что система либо встала, либо сняла с охраны. Сейчас мы сымитируем запуск и работу центрального замка при автозапуске. Мы закрыли автомобиль. На стенде у нас видно, что идет подготовка к запуску. Сейчас работает стартер, он увидит рабочий двигатель, сообщит нам, что двигатель заведен. Вот у нас дымок начал мигать. Если мы будем открывать автомобиль при помощи дополнительно установленной сигнализации, у нас двери и открываются, и закрываются. Нормально работает центральный замок. Мы глушим автомобиль. Все, стенд нам показал, что у нас ничего не работает. И также можем спокойно управлять сигнализацией. Хотелось бы напомнить, что Camry оснащена кнопкой старт-стоп.